После бесчисленных приключений Синдбад отправляется в новое путешествие, которое не только унесет его в дальние моря, но и проверит его душу и ум. Это путешествие приведет его в таинственную страну, где каждый шаг является решением жизни или смерти, а каждый поворот скрывает секреты, которые предстоит раскрыть. Странный сон и начало путешествия однажды ночью, когда дождь тихо капал за окном, Синдбад сидел в своей привычной комнате, тусклый свет лампы отбрасывал тени, и он размышлял о своих прошлых путешествиях. Вдруг в его сознании появился странный сон. Он стоял среди пустынной земли, где не было людей, лишь холодные ветры, несущиеся через заснеженные горы. Издалека раздался голос. Голос во сне. «Если ты хочешь понять Вселенную, отправляйся в это место, где остались последние следы человечества». Этот сон заставил его сердце забиться быстрее, и он понял, что его ждет новое путешествие. Это будет не просто еще одно приключение, а поиск истины о Вселенной, жизни и о самом себе. На следующее утро Синдбад встал, посмотрел на море из окна и тихо пробормотал. Синдбад. Значит, я снова отправляюсь в путь. Это будет путешествие, которое откроет мне все, что я ищу. Отплытие корабля. На следующий день Синдбад не терял времени. Он собрал свои вещи и нашел корабль, готовый выйти в море. Этот корабль был не как все предыдущие. Он не просто отвезет его на далекие острова, но и в неизведанные земли. С ним отправилась группа смелых моряков, готовых встретиться с любыми опасностями, которые может принести море. Когда корабль начал отплывать, Синдбад не мог оторвать глаз от далеких горизонтов. Море было огромным, но в его душе горела искра любопытства и стремления к правде. Синдбад, думая про себя, «Моря могут меня испытать, но я не должен побеждать море, я должен победить себя». Путешествие в страну льда и снега. Через несколько дней на море корабль Синдбада достиг странного острова, где климат был крайне суровым, покрытым льдом и снегом. Все вокруг казалось холодным и безжизненным, в резком контрасте с теми землями, которые он посещал ранее. Что было еще более странным, так это то, что, несмотря на снег, в глубокой пещере внутри гор горел большой огонь, теплый и яркий. Это было то место, куда ему нужно было идти. Когда Синдбад и его команда вошли в пещеру, они обнаружили древний храм, давно забытый, с необычными картинами на стенах, изображающими мифических существ и бои между богами. Вдруг из глубины храма раздался громкий звук, и появилась мистическая фигура. Это был древний маг с глазами, горящими как огонь, будто он вышел прямо из легенды. Маг смотрит на Синдбада. «Я — хранитель тайн Вселенной. Только те, кто осмелится столкнуться с истиной, смогут получить доступ к этой бесконечной силе». Синдбад ответил спокойно. «Синдбад, я прошел через множество испытаний. Если это мое последнее испытание, я не отступлю». Маг улыбнулся, его глаза сверкали странным светом. «Маг, тогда ты готов? Тебе предстоит пройти 3 испытания, чтобы достичь тайн Вселенной. Испытание истины». Маг объяснил, что Синдбаду нужно будет пройти 3 суровых испытания, чтобы получить доступ к этой силе. Каждое испытание будет проверять не только его смелость, но и его ум и терпение. Первое испытание. Синдбад должен был разгадать древнюю загадку, ответ на которую откроет дверь к бесценному сокровищу. Загадка была настолько сложной, что даже самые великие умы не могли ее разгадать. Однако, благодаря своему остроумию и настойчивости, Синдбад смог решить загадку и пройти в следующий зал. Синдбад, говоря, решая загадку, «У каждого вопроса есть ответ, но только когда мы ищем терпеливо, мы можем его найти». Второе испытание. Ему предстояло встретиться с гигантским ледяным драконом.
единственным существом, способным защитить космическую силу. Дракон был не только могущественным, но и мог извергать ледяное дыхание, которое замораживало все на своем пути. Синдбад использовал свою быструю сообразительность и стратегию, чтобы обмануть дракона и одержать победу. Синдбад, пыхтя после победы над драконом, победа не всегда приходит от силы, а от разума и способности адаптироваться. Третье испытание. Наконец, ему нужно было встретиться с собственным эго. Это испытание было, наверное, самым трудным. Перед ним стояла копия самого себя, версия, полная амбиций и власти. Чтобы победить, Синдбад должен был преодолеть свою жадность и контролировать свой гнев. Он понял, что настоящая победа не в борьбе с внешним врагом, а в победе над собой, и это было ключом к пониманию глубокой истины. Синдбад, смотря на свое отражение, тихо говоря, «Я не враг себе. Настоящая сила приходит с принятием и примирением с собой». Открытие космической силы. После того, как он прошел все 3 испытания, Синдбад был приведен к космической силе. Это была огромная светящаяся жемчужина, содержащая всю мудрость и силу Вселенной. Однако вместо того, чтобы забрать ее себе, Синдбад понял, что эта сила не предназначена для обладания, а для того, чтобы учиться и делиться с миром. Синдбад, думая, глядя на жемчужину, истинная сила не приходит от обладания, а от понимания и разделения. Он не забрал жемчужину с собой, а унес с собой только понимание, которое она ему даровала. Это стало поворотным моментом в его путешествии. Он понял, что сила не приходит от обладания, а от понимания и умения отпускать. Возвращение и пробуждение. Синдбад вернулся на корабль с более легким сердцем и просвещенным разумом. Путешествие не только помогло ему больше понять Вселенную, но и преподало важный урок о самом себе и о том, что действительно имеет значение в жизни. Синдбад, думая, глядя на море. Каждое путешествие — это не только поиск вовне, но и поиск внутри себя. Я нашел истину о себе. Когда его корабль пристал к знакомому побережью Багдада, Синдбад почувствовал, что нашел часть себя, которую он прежде не знал. Он больше не был просто человеком, путешествующим по миру, а человеком, который открыл для себя силу смирения и мудрости.